Заработал! Стоит! Сюда! Мои добрые друзья, к вам имею просьбу я. Ты, голубчик, воробей, мотыльков, налови пожирней ты мышонок, подстреленок, поскорее в лес иди, дров побольше наруби. Ну, скорее же, фу. До свидания, друзья. Как дома ковер останутся я. Ага, вот ты добыча. Ах, какая жирная. Такая красотка, а вредная воровка. Обязательно надо поймать ее. Кто придет воровать украдкой, значит, вредное создание и липнет в наказание. Ах, как сладко кушать украдкой. Ой, что такое? Мог не понять. Милый, добрый воробей, отпусти нас поскорей. Нет, пощады не просите. Ваш пришел спасти сейчас. Нет, и сам я вас. Черепаху на закуску, мышка на десерт, воробьишка.
Мы за братство крепкое выпьем чашку, играем равными. Попали. Скорей, спасайтесь. Голубенькие, ведь я же пошутила. Ведь я же к вам в гости пришла. Отворите. А, она здесь. Мой панцирь не пробьешь. Ой, печет! Ой, погибаю! Караул, спасите! Много стран. Какие вы хорошенькие! Хотите, я погадаю вам? Ой, как интересно! Погадай! Вас ожидает страшное несчастье. Ой, у вас есть третий друг. Черепаха. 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 Черепаха ужасное существо. Она заставляет вас работать. Черепаха сидит спокойно дома, бездельничает и думает, пусть их съест лиса. Тогда весь домик мне одной достанется. Вот как? А я не знал. Пойдем, пойдем скорее домой, пойдем. Дома сидишь, лентяй, а мы должны на тебя работать. Что случилось? Где же вода? А почему ты сама не ходишь за водой? Да? Не будем больше ходить за водой? Нас лисичка может скушать. Пожалуйста, я сама пойду за водой. Не будем ссориться из-за пустячков. Ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Не купишь ли у меня чего-нибудь?
твои друзья ежедневно покупают у меня лакомства. Вот как? А я этого и не знала. Жаль, что у тебя такие плохие друзья. Ну, да раз они от тебя скрывают, ты сама можешь купить тебе все, что понравится. Сними с себя этот грязный панцирь и надень вот это платье. Как оно тебе к лицу? Дома, работай, а на ужин я тебя съем. Ах, помоги! Караул, украй! Зачем вы послали черепашку за водой? Неужели мы ее не найдем? Черепашка, какой суп я из тебя сделаю, прямо пальчики оближу. Что вы делаете, друзья? Ведь я же друг вас. Терпеть ты нас не останешь. Выбор!
еще.